Всем привет, меня зовут Георгий Шедин, я веду паблик «Графические романы», комиксы, сайт rusbd.com. И сегодня мы берем интервью у самобытного автора комиксов, но от этого не менее интересного, Марка Антуана Матье. Итак, первый вопрос, не будем медлить. С чем вы приехали в Россию? Pourquoi vous êtes là cette fois? Vous avez un projet à présenter en Russie? Oui, je viens présenter 3 secondes. Я приехал представить 3 секунды. 3 secondes qui est un livre, un vrai livre de bande dessinée, papier en carton. Который представляет из себя настоящую книгу комиксов на бумаге, в картонной обложке. Mais qui à l'origine est un objet virtuel. C'est un objet numérique qu'on visite sur écran. Et c'est une histoire avec laquelle qu'on lit mais sur écran. Но изначально этот проект представлял из себя визуальную затею, визуальную идею, и ее нужно было смотреть на экране. И только потом, после того, как ты прошел это на экране, и версия виртуальная была создана, возникла идея продублировать ее версией бумажной. C'est une histoire qui a été créée d'abord pour les supports numériques, entre autres pour les iPhones et pour les écrans, et qui ensuite a été adaptée en bande dessinée. То есть сначала она была разработана для виртуального просмотра, для iPad'ов, для экранов компьютера, и только потом появился комикс на бумаге. Généralement, c'est l'inverse. Et là, c'est la première bande dessinée qui se retrouve être l'adaptation d'une expérience numérique. Обычно бывает наоборот, так что это, наверное, первый комикс, который представляет собой адаптацию цифрового опыта. Вы были у нас в России 2 раза до этого, может больше. И как развивалась ли вообще культура комиксов у нас, по вашему мнению? Vous n'êtes pas pour la première fois en Russie, c'est la 3e, si je ne me trompe pas. Et à votre avis, est-ce que la culture de la bande dessinée a évolué pendant ce temps? Il me semble que oui, c'est en bonne voie en tous les cas. On peut dire que ça va doucement, mais ça va sûrement. C'est-à-dire que si on compare avec ce qui se passait il y a 10 ans, où des auteurs étrangers étaient traduits, oui, mais très peu d'auteurs russes éditaient en Russie. Et là, ça a changé. Aujourd'hui, il y en a. Да, изменения есть. Я бы сказал, что процесс идет медленно, но верно. 10 лет назад, когда я был, можно было встретить какие-то переводы иностранных авторов, но русских авторов книг, именно книг, издававшихся в России, на тот момент мне не показали ни одной, то есть, видимо, их не было. А сейчас они уже появились, я их видел много. Хорошо. Расскажите немного о недавно вышедшей книге от издательства Комильфо «3 секунды». Est-ce que vous pouvez parler un petit peu sur ce livre récemment sorti par l'édition Comilfo? Oui, alors 3 secondes, c'est l'histoire. C'est en fait comme une histoire policière, c'est-à-dire que ça se passe dans le milieu du football. Hein. On devine qu'il y a des histoires pas très clean qui se passent dans le milieu du football. Et это такое полицейское расследование, это детективная история, которая крутится вокруг футбольного мира. Она развивается в футбольном мире, и сразу читатель понимает, что в этой истории что-то не так, что-то нечисто. C'est comme une histoire policière dont le lecteur devra trouver les indices, faire des liens entre les personnages et les lieux, de manière à reconstituer un tableau général dont l'histoire, dont le livre ne contient que des éléments parcellaires. Книга устроена таким образом, что читатель должен сам найти все улики, установить связь между персонажами, между событиями, и, собрав воедино все детали вот этой головоломки, понять, что же на самом деле происходит и в чем заключена эта полицейская детективная интрига. Voilà. Donc c'est une histoire muette, mais dans laquelle il y a beaucoup de signes, beaucoup de personnages, beaucoup d'indices, et il faut les décrypter. То есть это история без слов, точнее без реплик, но она наполнена буквально знаками, подсказками, которые нужно расшифровать. Donc ce n'est pas une histoire
qui n'est pas vraiment une histoire qu'on lit. Enfin, le livre, c'est une histoire qu'on lit comme ça, linéairement, mais c'est aussi une histoire qu'on lit en profondeur, puisqu'il s'agit d'un zoom continu. C'est-à-dire que le zoom, tout le livre est constitué d'un seul et unique zoom qui va toujours plus profondément dans l'image. То есть это книга, которую можно читать в двух направлениях. Первое направление – это традиционное направление чтения любой книги, то есть слева направо, кадр за кадром, но ее также можно читать вглубь, потому что, по сути, вся история – это один бесконечный зум, который уходит глубоко вперед. Donc on voit l'image qui toujours s'avance. Мы видим, как движение идет. Voilà. C'est-à-dire qu'à chaque fois, on rentre dans un objet qui est réfléchissant, qui renvoie l'image du réel qui se reflète dedans. Donc on va comme ça d'objet réfléchissant en objet réfléchissant. То есть, как только свет отражается от какой-то отражающей поверхности, мы видим те предметы, которые находятся вокруг этой отражающей поверхности, потом он уходит, и мы следуем за ним. И таким образом все, от чего отражается этот луч света, оказывается в нашем поле зрения. И мы должны задуматься о том, почему именно это оказалось в нашем поле зрения. Voilà, le livre s'appelle 3 secondes parce que l'histoire dure 3 secondes. Donc c'est très court, mais c'est très large. Книга называется «3 секунды», потому что 3 секунды – это очень короткий период времени, но в то же время вместить в себя может очень широкий спектр действий. Donc en 3 secondes, il va se passer évidemment très peu de choses, mais comment dire? Non, c'est pas qu'il va se passer un temps très court, mais il se passe beaucoup de choses. Et toutes ces choses, encore une fois, c'est au lecteur d'aller les chercher et de les réunir de manière à comprendre qu'est-ce que c'est que cette histoire un petit peu qui se trame et qui se déroule. То есть на самом деле 3 секунды это действительно небольшой период времени, но за этот период времени происходит очень много событий, очень много вещей, которые нужно разгадать и понять, почему и как они, собственно, связаны друг с другом. Et ces 3 secondes, on va les vivre au ralenti, en extrême ralenti. C'est-à-dire que les 3 secondes sont racontées sur 66 pages, donc ce qui nous donne l'impression que c'est extrêmement ralenti, évidemment, parce que lire sur 66 pages 3 secondes, c'est très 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 ralenti. Но эти 3 секунды развиваются очень-очень медленно, потому что они укладываются в 66 кадров и 66 страниц, и пока мы эти 66 страниц читаем, естественно, проходит больше 3 секунд. То есть, как бы эти 3 секунды проходят на очень сильно замедленной скорости. C'est comme si on avait pris ces 3 secondes et qu'on les avait étirées, comme pour faire un genre d'arrêt sur image. Как будто мы взяли эти 3 секунды и растянули их, и создав на этом пространстве набор мгновенных фотографий. Et cet arrêt sur image, il dure 3 secondes, mais il va surtout durer aussi 900 000 km, c'est-à-dire la distance parcourue par la lumière en 3 secondes. То есть можно сказать, что эта история длится не только 3 секунды, она длится 900 тысяч километров. То есть то самое расстояние, которое луч света проходит за 3 секунды. Parce que la lumière va à 300 000 km secondes. Потому что скорость света составляет 300 тысяч километров. Qui est la vitesse indépassable. Это предельная скорость, существующая в нашем мире, которую нельзя превзойти. Selon la théorie d'Einstein. Если следовать теории Эйнштейна. Угу. Какие у вас дальнейшие планы творческие? Et quels sont vos projets à venir? Alors les projets à venir, il y a là en ce moment on va sortir en France une production de Arte qui est une version numérique de mon dernier livre qui s'appelle Sens, un livre avec une flèche. Et là c'est une expérience également numérique mais en réalité virtuelle avec les casques GR, Samsung ou d'autres casques. On sera en réalité en réalité virtuelle immersive dans ce livre, mais qui a été transposé pour la réalité virtuelle. Ближайший план – это программа на канале Arte. Такая виртуальная тоже адаптация книги «Направление», которая на самом деле никакого названия не имеет вообще. В качестве названия выступает просто нарисованная стрелка. И это
этот проект даст возможность, используя такое приспособление, как такая своеобразная каска виртуальной реальности, которая надевается на голову, и можно будет в видеоприложении, опять-таки с использованием айфона или компьютера, следить за тем, что происходит глазами главного героя этого произведения и за самим главным героем. На Бумфесте вы видели российских комиксистов и их читателей. Что вы можете им пожелать? Vous avez eu beaucoup d'auteurs de bande dessinée russes à Bonfest et des lecteurs de la bande dessinée aussi. Est-ce que vous pouvez dire quelques mots aux uns et aux autres? Ce que j'ai vu en tous les cas à Bonfest, c'est que c'est très très intéressant. C'est des auteurs qui sont pas uniquement des auteurs de bande dessinée, et c'est pour ça que c'est intéressant. Во-первых, из того, что я увидел на Бумфесте, я сделал вывод, что российские авторы комиксов, они не авторы не только комиксов, и это и есть по-настоящему интересно. Moi-même, je suis graphiste, je suis affichiste, et j'ai été influencé par l'affiche polonaise et l'affiche russe. Я, например, тоже не только комиксист, я еще и график, я много делал плакатов и афиш, и вдохновлялся польской и русской плакатной школой. Donc il est évident qu'en Russie, il y a une tradition graphique, quoi. Il y a une tradition de l'image qui fait signe et qui fait sens, hein, l'image avec du fond, avec une profondeur. То есть в России есть глубокая, очень сильно развитая графическая культура, которая имеет настоящую глубину и представляет большой интерес. Et là, ce que j'ai vu des auteurs russes qui exposaient à Boomfest, c'est un graphisme très expressif, très fort, et des histoires qui sont vraiment chargées, quoi, de sens et d'émotion. То, что мне удалось увидеть на Бумфесте, я заметил, что работы российских авторов очень экспрессивные, очень яркие, и в них действительно видна émoция. Ouais, y compris chez des jeunes, des étudiants dont on voit que vraiment ils ont vraiment quelque chose à dire de fort. И видно, что даже у молодых авторов и студентов есть что сказать, и то, что они говорят, это действительно может прозвучать громко. Et ça, c'est bien parce que ça veut dire qu'il y a une véritable maturité. Donc on peut tout à fait imaginer dans l'avenir que ces auteurs soient édités en Russie et évidemment après en Europe. То есть, несмотря на молодость, у многих авторов уже заметна серьезная творческая зрелость, и остается надеяться только на то, что со временем они будут изданы именно в России.